Да, как Сэмка спит? Вот так Сэмка спит. Да? Как Сэмка спит? Вот так ты храпишь, да? Да, погромче, похрапи еще. Ой. Да, вот так Сэмка спит. Да. Вот так сладенько. Так сладенько, да, Сэмка спит, сладенько. Да. Вот так ты спишь. Закрывай глазки. Закрывай. Спать, спать, спать. Ой, как музыкально. Вот как Сэмка спит у нас. Вот так, молодец. И лапочки сложил. И лапочки. Да, мальчик храпит.